Я помню тот самый момент, когда мой мир рухнул. Это произошло не с грохотом, а с тихим щелчком. Щелчок захлопнувшейся входной двери, за которым последовал голос, немой, шепчущий имя моей жены. Я стоял в тени коридора, держа букет ее любимых лилий, вернулся домой раньше из командировки, чтобы сделать ей сюрприз. Сюрприз, как оказалось, был моим. Вот она, моя Сара, женщина, с которой я построил жизнь, смеялся, строил планы на будущее, растворяясь в объятиях другого мужчины, моего лучшего друга, Марка. Воздух в моих легких стал ледяным. Каждый удар моего сердца был как удар молотка по ребрам. Я хотел кричать, реветь, что-нибудь сломать их, но не сделал этого. Меня охватило тревожное спокойствие, странная отстраненная ясность. Я видел их, но это было похоже на просмотр фильма о чужой жизни. Они не видели меня. Они были потеряны в своем собственном мире, построенном на руинах моего. Я наблюдала, как она вела его в нашу гостиную, комнату, где мы проводили бесчисленные праздники, отмечали годовщины, комнату, где когда-то разносился ее смех. Мои ноги были свинцовыми, но я заставила их двигаться, не вперед, а назад, к двери, через которую только что прошла. Я осторожно поставила лилии на маленький столик в прихожей, молчаливое последнее подношение, а затем ушла. Ни криков, ни конфронтации, только бесшумный поворот ключа и мягкий щелчок замка. Следующие несколько часов, как в тумане. Я ехала, не знаю куда. Я просто следовала по бесконечной полосе асфальта под беззвездным небом. Каждый километр был неудачной попыткой убежать от образа, запечатлевшегося в моей памяти. Улыбка Сары, но не для меня. Рука Марка на ее спине там, где раньше была моя. Предательство было физическим, ядом, текущим по моим венам. Почему? Этот вопрос стучал в моей голове. Неумолимый барабанный бой. Мы были счастливы, не так ли? Или это была просто очередная история, которую я сам себе придумал? Я оказался в круглосуточной закусочной, такой, где липкие столы и кофе со вкусом сожаления. Я сидел там до рассвета, глядя в холодную чашку, прокручивая в голове 10 лет своей жизни. Наше первое свидание, неуклюжее и полное смеха. День нашей свадьбы, когда я пообещал любить и беречь ее, обещание, которое я считал нерушимым. Маленькие моменты, шутки, понятные только нам двоим, как она воровала мои толстовки. Все это было ложью. Как долго это продолжалось? Прямо у меня под носом, в моем доме, с моей лучшей подругой. Глубина обмана была ошеломляющей. Когда я, наконец, вернулся домой, в доме было тихо. Сара была на кухне, напевала, готовя кофе, как обычно. На ее лице появилась яркая улыбка. «Ты рано вернулся», — сказала она, подходя, чтобы обнять меня. «Я хотела сделать тебе сюрприз», — добавила она, в ее голосе слышалась едва уловимая радость. И тут я это увидел. Блеск в ее глазах, крошечная трещинка в ее безупречном фасаде. Она знала, или подозревала, но собиралась играть свою роль. Я не стал подыгрывать. Я просто посмотрел на нее и впервые увидел незнакомку. «Где Марк?» — спросил я ровным, лишенным всяких эмоций голосом. С ее лица побледнело. Улыбка исчезла, сменившись маской паники. Гудение прекратилось, кофеварка забулькала, единственный звук в удушающей тишине. Ее рот открывался и закрывался, но слов не выходило. Игра закончилась. Его машина все еще в квартале отсюда, продолжил я ровным голосом. Он не очень-то умеет быть осторожным, не так ли? Можно было бы подумать, что на этот раз вы оба справитесь лучше. Ее отрицание было жалким шепотом. «О чем ты говоришь?» Но ее глаза, широко раскрытые от страха, говорили сами за себя. Я не повышала голос. В этом не было необходимости. Тихая холодность моих слов была сильнее любого крика. «Я видела тебя, Сара»,
Вас обеих, прошлой ночью». Признание вылилось в поток слез и отчаянных оправданий. Это было не то, что я думала. Это была ошибка. Это случалось всего несколько раз. Это ничего не значило. Каждое слово было еще одним ударом ножа. Но, как ни странно, я ничего не чувствовала. Боль прошлой ночи затвердела во мне, превратившись во что-то твердое и непреклонное. Мне было уже не просто больно, я была сломлена. Не было ярости, не было желания мести. Был просто конец. Она умоляла, она просила, она обещала, что это больше никогда не повторится. Она цеплялась за мою руку, ее слезы пропитывали мой рукав. «Не оставляй меня!» — кричала она. «Мы можем все исправить. Я люблю тебя». Я посмотрела на женщину, которую любила больше всего на свете, и почувствовала глубокое чувство жалости. Не только ко мне, но и к ней. Она разбила нам сердце и думала, что несколько слез склеят осколки. Но эти осколки превратились в пыль. Я осторожно убрала ее руку со своей руки. «Нет, Сара», — сказала я мягким, но окончательным голосом. «Ты меня не любишь. Ты любишь саму идею обо мне, безопасность, жизнь, которую мы построили, но ты не уважаешь меня, а любовь без уважения — это всего лишь пустое слово». Я повернулась и поднялась наверх в нашу спальню, теперь уже мою. Я собрала одну сумку, одежду, ноутбук, несколько книг. Я не сняла со стен фотографии и подарки, которые она мне подарила. Это были артефакты из другой жизни, жизни, которая больше не была моей. Когда я спускалась по лестнице, она все еще была там, сгорбившись на полу. Марк тоже был там, неловко стоя у двери, войдя сам. Он начал говорить, чтобы принести какие-то жалкие извинения, но я просто подняла руку. Мне не нужны были его слова, его поступки говорили все. Я перевела взгляд с его лица на лицо Сары, и тут произошло нечто странное. Я улыбнулась. Это была не улыбка радости. Это была улыбка освобождения, свободы. Это была улыбка человека, который видел самое ужасное и выжил. Улыбка человека, который понял, что конец его мира на самом деле — начало нового мира, где он может быть самим собой, а не просто половиной разбитой дыры. Я прошла мимо них обоих, держа сумку в руке. Я не оглянулась, не попрощалась, я просто вышла за дверь навстречу яркому утреннему солнцу, оставив позади обломки своей прежней жизни. Я не знала, куда иду, но впервые за долгое время я знала, что двигаюсь вперед, и этого было достаточно. Уйти без единого слова, без борьбы — это было самое сильное, что я могла сделать. Это было не для них, это было для меня. Это было заявление о том, что мой покой ценнее их драмы, мое будущее важнее их прошлых ошибок. Иногда самые тихие уходы произносят самые громкие слова. Эта история не просто о предательстве. Она о невероятной силе, которую ты обретаешь, выбирая себя, даже когда это причиняет боль.